Устал от однообразия, а твои скины больше не радуют глаз? Loot Farm – это решение всех твоих проблем. Обменивай свои вещи на то, что ты хочешь, а продуманная система баланса не даст потерять ни копейки. Каждый обмен – это шанс получить до 5% бонуса на твой счет. Loot Farm – получи то, чего хочешь. Сегодня был максимально насыщенный день, я нихуя не делал, сидел дома, блядь. Было охуенно вообще. А я сегодня ездила на тренировку, пиздец, блядь, снега навалило, еле доехала, блядь, 60 километров в час, дороги не чистят, суки, пиздец. Хорош, дрон стабильности, это заебись. Да, я сегодня хотел вообще пойти на тренировку и в итоге проебался. Вот этот чел, он мне сегодня весь день названивает. Сам, спасибо большое за 4 Алло. месяца. Алло. Ну что тебе, долбоебу, надо? Ну, Ксюш, он, блядь, он только хотел пожелать огромной удачи, блядь, во всей хуйне, блядь, ебать, мы забыли, смотри, что произошло, блядь. Алена. Как, смотри, как делается учу. Нажимаешь заблокировать абонента. Сегодня весь день дебил этот названивает, блядь. Заблокируй его нахуй, блядь. Сидит, блядь, дебилой, блядь. Что за трек играет? Сейчас скажу. Ой, блядь. Это же мой трек вроде был. А, ну там не слышно было. А, ну там старый он, там он старый. Ходит, кружит. Да, это мой старый трек. Это мой старый, я его не буду пускать. Но вы не услышали в любом случае, потому что Ксюша орала, я пиздел, и вам нихуя слышно не было, так что сосите хуй, блядь. Это мини такой релиз. Мини такой писюн, блядь, чисто вылез, блядь. Плюс бан, за шо, блядь? Какой, блядь, бан, идиот, там не было банных моментов. Я, по-твоему, с банами буду петь или что, идиот? Слышали? И чё, блядь? Сердце ошито. Пиздец, такую интригу я охранил, блядь. Да это один из стольких, сколько я должен сделать, понимаете? И то я его буду переделывать. Почему? Ну, потому что он скучноватый получился, я хочу его Самый переделать. охуенный трек из всех твоих. Что Ну, он будет такой же, только я его переделаю, чтобы он попиже звучал. Вот, как-то так. Это трек про Ксюшеньку был, но там его надо переделать немножко, потому что он немного скучноватый. У меня настроение сегодня хорошее, вроде как. Хорошее? Буквально появилось за 5 минут до стрима. Я просто починили мы монитор. Давай, расскажи, как ты сейчас, блядь, вирус нахуй удалял опять с компьютера. Вчера я, который поймал вирус, я его сегодня удалял. У меня, короче, в чем прикол? Вирус какой-то себе скачал, точнее 3 вируса. Сейчас их удалил, все нормально. Короче, в чем прикол? Смысл в том был, то, что я в гугле ввожу, допустим, ну, слово говно. И нажимаю Enter искать, и через секунду у меня с гугла перекидывает на mail поиск. И еще плюсом, ну, иногда всплывают рекламы какие-то непонятные, вот. Вот такой был вирус. Все, я удалил, сейчас все нормально работает. Вот, это первое, чему я рад. И второе, то, что я сегодня покакал очень вкусно кусками. Вот. Кусками? Да, прям кусочками так какал. Откуда ты знаешь, что вкусно? Когда новая партия мерча. Блять, смотри, Ксюш, сейчас тебе на оценку дам. Вам не буду показывать, дам Ксюше на оценку. Да пусть поиграет. Дам Ксюше сейчас на оценку, короче, на новую черную худи новый принт. Интрига, да? Интрига. Давай То уже, есть блядь, останется тот японский и еще будет еще один Давай, новый, блядь. который вы никогда не узнаете, Давай, дебилы. блядь, дебилка, давай быстрее. Давай, как тебя зовут? Костя нарисовал, прикинь. Вот он. В смысле, ты что, даже не удивилась, блядь? Отправляю уже 3-й донат с просьбой добавить меня в друзья. Я не могу, Ссылка потому что я удалена. не могу зайти в ВК. Ты чё даже не удивилась? Мы столько старались ради него, блядь, ты. А, Чё, блядь? Блядь, где он? Спасибо большое. Как тебе, а? Тупой уебиш, скажи, что заебись, чтобы они потом покупали, блядь. Не, ну он классный. Просто... А что тебе в нем не нравится? Нет, я просто его рассматривала, я понимала суть. Нет, он классный. Чё, и чё ты поняла? Я не буду Что вы говорить. видите на этой Я картинке? не буду говорить, что я вижу на этой картинке. Там можешь сказать. Заебало. Что вы видите на этой картинке? Там мы с тобой. Мы с тобой дальше. Как супергерои деремся. Мгм. Ты Фолантас, у тебя пояс с буквой F, а у меня с буквой М Модеста. Мгм. Ну так детально не надо расписывать. И А. дальше, что ты видишь? И это все, что ты видишь? А что еще?
Ну, блядь, короче, тут идея такова, то что, помнишь, я одевал вот так вот наушники, вот так вот, как циклоп, вот, ну. и меня, короче, нарисовали как циклопа, и типа, если я открываю глаза, то я, короче, с морчой в тебя кидаюсь. Короче, смысл в том, то, что он на старые комиксы, типа, акцент делается, поняла? Ну понятно. Дебил в отражении глаза, видно картинка. Сука, ты, блядь, сидишь здесь, блядь. Только единственное, то, что мне вот это, мне кажется, не нравится, да? Ну да, не очень. Сразу покажи, и мы скажем, купим или нет. Ага, конечно, я так буду вечно рисовать. И потом вы будете говорить. А как ты сама вот думаешь? Может быть, стоит один принт все-таки сделать так, что мы его покажем, и люди, допустим, сделаем голосование, делать с ним мерч или нет? А остальные, типа, не будем? Или не надо? Как думаешь? Раш, спасибо большое за полгода. Ты сама как спасибо. думаешь, надо так делать или нет? Мне кажется, да. Или Чтобы всё- у нас не получилось, как с Dead Inside. Я тебе знаешь, что могу сказать? Каким бы пиздатый не был мерч, все равно твой чат и твоя аудитория, ты как их воспитала, долбоебиков, они будут постоянно писать хуйня слово. Да ты их воспитал так. Моя отцовская доля небольшая, понимаешь? Пнуть, блядь, подзатыльник дать, блядь, и все. А твое материнское молоко, блядь, оно все портит, понимаешь ты или нет, блядь? Что, ты долбоёб, что ли? Че? Ты дурак? Вон, видишь, кого ты воспитала, ёпта, блядь. Сидят, нахуй, хуйня То пишет. есть ты их сейчас долбоёб какими называешь, да? Я твою материнскую молоко ебаное дерьмом называю, блядь. Чего ты сейчас... Материнское ебанутое, нет, блядь. Пиздец, нет тебе, блядь, дура ебаная, блядь. Завтра, блядь, едем, знаете куда? Все пиздец, пацаны. Куда? Подписываем документы, договор на дом, блядь. Пиздец. Все, блядь. А что ты будешь делать, если тебя забанят, вопрос? Я не знаю, сосать пойду, блядь. Я типа я на заводе не буду отрабатывать, как его, блядь, до А пенсии ты не работать. работаешь, блядь, Да, там блядь. за год надо выплатить. Типа, я не знаю, как мы это будем делать. Я не знаю, как мы это будем делать, но знаете, в чем плюс всей этой хуйни, то, что мы это делаем? То, что у нас будет огромный потенциал, блядь, ебашить и, типа, зарабатывать деньги, ну... это не говорит о том, то, что мы будем стримить ради денег, это говорит о том, то, что у нас будет какая цель и будет больше мотивации, типа, работать над ней, вот. Хотя у меня и так всегда была цель и мотивация, но так еще больше ее будет, я считаю, так что как-то так, вот. Посмотрим, короче, завтра вот... Стимул и мотивация, какой потенциал. Потенциал, говорит. Я сказал, слышишь? Потенциал это у меня внутренний, блядь, Ты есть. жди же, включишь, Он у меня нет? заложен Твич диджей, изнутри, ты изначала. включишь или Он нет? был заложен во мне, когда мама родилась и сказала: Андрей, ты Ты молодец. весь диджей включишь или нет? Да сейчас включу, блядь, заебало ты нахуй. Дрон будет танцевать как раньше часто? Блять, не в этом мой потенциал стоит. Знаете, почему я отошел от танцев? Не потому, что мне лень, а потому, что это уже пережило себя. То есть я могу показать уровень там раз в неделю. Ну, то есть, если нет еще такого, кто меня мог бы выебать, да? Показал, все, сделал нарезки, блять, вся хуйня. Ну, не каждый день, как раньше мы это делали. У нас было раньше на этом контент построен, сейчас немного в другую сторону Сейчас двигается. немножко в другую, блядь, в сторону, блядь, анала. Движемся маленькими шажками, чтобы разработать его. Давай включи, блядь, сука, нажми вход. Короче, что я хотел сказать насчет дома. Теперь у нас будет выгребная яма, блядь. Я думаю, там можно поснимать контент, как мы будем ее вычищать с вами, это первое, да? Вы знаете то, что каждый месяц мы с Вовой будем вычищать выгребную яму. Мы, короче, решили, вычистка выгребной ямы стоит, короче, 1500 рублей, по-моему. В месяц. То есть мы решили сэкономить. Я куплю пару лопат по 200 рублей. Мне кажется, дешевле. Пару лопат в машину, короче, пару этих банок 3-литровых. Не пару, ну, конечно, побольше. Съездим к бабушке, возьмем 3-литровые банки и будем сдавать говно. А почему нет? Выгодно, по-моему. Говно на перегной, блядь. Сейчас летний сезон начинается, говно на перегной. Я говорю, мы за этот дом расплатимся вот так. За секунду, блядь. Я говорю, сейчас на перегной можно столько заработать, потому что пиздец. Ясен хуй. И до Точнее, пиздатый. 679к в месяц будете платить, чтобы 8 Да мультов что ты отдать. хуйню несешь, блядь? Что ты хуйню несешь? Конечно, если бы было все так просто, типа, вы так думаете, то что, типа, мы долбоебы решили то, что мы сможем 700 тысяч в месяц поднимать. Нет, конечно, тут намного все, блядь, проще, чем вы думаете. Просто мы не можем некоторые нюансы говорить, да? Вот эти перетирочки все, которые происходят между нами. Да чё мы не можем говорить? То, что мы будем платить
платить минимум 50 тысяч в месяц. Мы можем больше, можем только полтинник в месяц отдать за дом. Просто суть в том, что нам надо за год уложиться. Но вы подумайте о том, что в По это... 50 тысяч в год можем давать, да? В эту сумму еще входят деньги с продажи квартиры и, блядь, просто деньги, которые идут не с донатов конкретно, то есть идут с рекламы, например, той же, да? То есть все. Ой, блядь, да не ссыте, нормально все будет. Давайте челлендж устроим, блядь. Либо мы зарабатываем, либо проебываем все эти деньги, блядь. Давайте челлендж такой небольшой устроим. Собачку заведем наконец-то! Собачка! Собачка! Не знаю, почему мне нравятся свои вот этой вот подачи. Прикольно, мне нравится. Мне у Кизару треки нравятся, он хорошо делает. Прикольно. Крайний альбом у него тоже прикольный был. Вот. Единственное то, что он концерты не проводит, потому что он живет в Барселоне или где там. Собачка! Ну и то он, считай, наверное, нормально на этом зарабатывает. Знаете, какую хочу? Хотите покажу? Ну ладно, не буду показывать, вам неинтересно. И коня в дом, чтобы не платить. И тебя, да, долбоёба, блядь, что ты не писал мне больше в чат хуйню, блядь. Кого покажи? Чё показать? Показать? Что показать? Что ты показать хочешь? Слушай, у тебя постоянно вкусы меняются, какого хуя? Ну, в дом надо вот такую ебулу, чтобы все боялись Ты нам. понимаешь, блядь, любая машина, которая будет проезжать, и он постоянно будет гавкать, этот уёбок. Вот такую! Ты просто не знаешь, что такое Вот такую! Собака! Пиздец, Вот такое! блядь. Вот такое! Ебать, рысь, сука, лесная, блядь. Вот такое! Он тебя загрызет, ебать, ты посмотрел его взгляд барана ебаного. Ебаный. Рекс ебучий. Не, ну прикольная собака, но сама же понимаешь, любая машина едет, любой человек идет. Смотря как воспитать. Всегда будет тупая собака, она всегда так лает. Защищает дом, у нее в голове, блядь, защищает дом. Ты тупая, блядь. Сука, она всегда будет лаять. И никак ты не воспитаешь, просто молчать, блядь. Она всегда будет постоянно лаять, блядь. Будет Её лаять, надо лаять, лаять. дрессировать. Я, блядь, у меня... Короче, рассказываю. Но знаете, в чем У моего прикол? знакомого- Подожди секунду. В чем большой плюс вот такой большой собаки? Это то, что она лает, и ты действительно понимаешь, что она лает. А вот, допустим, есть вот такая вот хуйта, которая больше всех лает, и вот так... И непонятно, из-за Блядь, чего она ей лает. просто вот так взять, под затыльник дать, она пизданется, она упадет. Че ты лаешь, блядь, нахуя, блядь? А сука лает больше У всех, меня блядь. знакомый взял Не понимаю. двух маленьких длинношерстных вот этих овчарок. То есть есть обычные овчарки, не длинношерстные, вот это длинношерстных. Вот. Две девочки. И А вы видели? мы их везли с мяса вот такими малюсенькими. Я их воспитывала. Они, ну, потом я, правда, уже к ним сейчас туда не езжу, но им уже сейчас 1,5 года. Вот. Гвозимоду знаете? Ребят, Гвозимоду помните? Это собака, короче, смысл в том, то, что это овчарка, и у нее, короче, что-то с позвоночником, либо хуйня. Вот. Это, короче, той же породы собак, которую Ксюша хочет, только у нее позвонков почему-то не. Я не знаю, как так получилось. Карликовая овчарка это называется. Вот она. Это не смешно. Да я не смеюсь, я просто Да ты говорю... вспомни себя, когда первый раз ее увидел. Ну, Ты, первый блядь, раз я охуел, да, первый раз Ты я мы с охуел. Вовой, блядь, до слез нахуй смеялись. По-моему, это фотошоп, Ксюша, тебе не кажется? Нет. Смотрите сами, смотрите с друзьями, ставьте лайки, подписывайтесь на его канал. О, господи, это реально прям пушка, мне очень зашло.